Марковой. Что говорит? Вот так посмотрим. Не, вот тут. Боевое искусство Кореи, тэквондо, спортивный клуб «Кентавр», руководитель черный пояс второго дана Наталья Пискач, победительница Кубка мира и призер чемпионата Европы. Сейчас там начнется давка, короче. Вот в этом году будет давка. Да. Я даже не знаю, снимать ли это вообще. На пиропатронах сэкономили. Да совсем краешек только видно. А смысл? А посадить тоже на плечи. Да она все равно не увидит, какая разница. Давай. Так я же говорю, это все равно. Да какая разница, Настя, это все равно не видно. А тебе подними. Я вот представляю, не как видно. вот там люди с треногами стали снимать. Настя, изображение нечеткое. Дай, Настя. Салют в этом году удался. Просто на славу. Я так шучу. Телевидение показывать надо его. Какой у нас хороший... О!
Сначала все казалось гораздо хуже, да?
жопу.